Какой камин лучше? Газовый или дровяной? В газовом камине мы слышим только легкий шум огня, но нет треска дров. Ну а дальше только плюс. Придя домой после работы, вам не надо тратить время на то, чтобы растопить камин. Чтобы включить камин, нам понадобится только вот такой пульт. Одновременно зажимаем кнопку включения и искру. Загорается розжиг. Ну а потом уже разгорается весь камин. Данный камин греет, но использовать его для полноценного обогрева, конечно, нельзя. Самый главный плюс это то, что никогда не закоптит у вас стекло. И вам не надо будет пилить и рубить дрова. Также вам не придется постоянно убирать залу. Запитываться он может как от магистрального газа, так и от такого простого газового баллона. Выключить камин так же просто, как и включить. А какой камин будет у тебя, решать только себе. Спасибо за лайк и подписку.